поснимать домашних голубей. Это давно уже у нас ролика на ютубе не было, да? парочки сыдают А сколько они готовы? Мы начнем все тут. Парочки Это а что камера на 8, Голубы достойны. Их тут много таких есть, ну как много, хвата, мини-хвата. Все пасты надо немножко раздавать. Гуля-гуля-гуля-гуля-гуля-гуля-гуля. Все белые, на замену остался один. Больше белых не все парочка девочка сидает. Мама и дочь. А может и две, бо... не знаю. Две дочь. И без хвостей, какие хвости, это зарябенькие очень красавицы. Он все, молочная наряба. Он все не может определить, куда ему надо вуля туда, куда им не надо, а ну, вот так кури все на куче Пропала такая пара сывых красивые сывые были Сезаряби первый вывода там скажут, парашюты летать не будут. С моим колечком за всеми делами. Я не успею заснять. Гуля, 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 гуля. Вот такие табунчики. там есть батарек. Питую. Ну, <связь> это цыпля так приходит. А это? На чемпион, на чемпион.

В Николаевской области По селам Конечно, я Уже знаю, уверен На тысячу процентов, какие голубые ну, Летают за А какие, ну, так, для души Ну, тут их больше половины Для души Летают -ки. Летают только те голубые Какие, про которых мне что Стрючки, а теперь сами держат Типа такие стрючки Я их держал Так и держу У меня какие-то свои голуби. У колись повиїдали. то поедали. Пошел в мушку насобирал. А теперь немного маю голубей. Маленьких. Молодых много. И много таких молодых, что надо глянуть и убедиться в этом году. Прям хочется летать, это сыры. Одна с края. Без колечка. Есть половина голубей без колечек. Это потому, что, что у меня нет дома это вот так происходит. Я, конечно, я понимаю, что больше половины этот ролик не подливать, а бы на никому не интересен. Ну так. У меня есть простые голубые, которые всю жизнь меня радуют. Сколько я держу голубей, сколько они меня радуют и будут радовать. Я никогда жизни от них не избавлюсь, которые летают часами. 6-8 дні в ну разы як я був гоняв нормально голубі, нормально погодні условия по. Час-Півтора некоторі особи і бували, і пропадали. По 25 штук, по 30 штук залітало, Всі дома. По моєї войні, бо не така погода була, я гнав голубів, Я не нормально. Краснорябенький. Хороший, сегодня будет летать. И летать опять же. Серпасти голубицы больше я не знаю. Не для того, чтобы летать. Молока-то вышло. Болоснурям. Вот желтого вышло, голубка она. бежать есть-то хотят.